Убери оружие. Эйр. Что? Печальное зрелище. Хватит с него. Драка! Я бы сказал, чистая победа! Каждый раз одна и та же история. В этой истории. Каждый раз одна и та же история. Не хотел бы я оказаться на его... Ты не должен. Некоторых людей ничего не учат. Ты об этом пожалеешь. Удар. У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Я бы сказал, чистая победа! Это точно не моя проблема. Если ты... Без паники! Что ты... Ты победил! Я бы сказал, чистая победа! Больше это не драка! Пожалеешь. Хватит с него! Я думал, это выяснили еще... Убери оружие! Может быть... Тебе повезло. Я сомневаюсь. Держи что это при себе. Больше... Хватит с него. Убери оружие. Тебе повезло. Похоже, ты потревожил мой сон. Ты об этом пожалеешь. Хватит с него. Печальное зрелище. Малейший ветерок, и он все равно свалится. Этого тебе не стоило делать. Ты об этом пожалеешь. У тебя даже не будет времени пожалеть об этом. Хватит с него. У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Ты потревожил мой сон. Ты потревожил мой сон. У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. У тебя Убери даже не будет черт. Времени пожалеть об этом. Вот это... Это был хороший удар. А, драка! Ты должен следить за ним. Ты об этом пожалеешь. Ты должен следить за тем, что говоришь, Люк. Убери оружие. Это был хороший удар. И в результате... Я не хочу в это ввязываться. Ты об этом пожалеешь! Я думал, это выяснили еще. Давай поговорим о чем-нибудь еще. Я не хочу в этом видеть. Это на глазах у свидетелей равносильно самоубийству. Если ты думаешь... Это точно не моя ты потревожил проблема. Мой сон! Ты об этом пожалеешь, ублюдок! Были времена... Ты потревожил мой сон. Как? Раз... Ты потревожил мой сон.
Эй, ты! Драка! Хватит с него! Небольшой порыв ветра, и он упадет сам. Зачем ты меня разбудил? У тебя даже не будет времени пожалеть об этом! Это был хороший удар. Зачем ты? У тебя даже не будет времени пожалеть об этом. Это твоя вина. Больше не делай этого. Спасибо за то, что оставил мне немного руды. Куда собрался? Я хочу... Убери свои грязные руки! Неважно, он заслужил это. Я возьму у тебя немного руды. Это послужит ему уроком. Больше не делай этого. Зачем ты меня разбудил? Спасибо за то, что оставил мне немного руды. Что произошло? А, больше драка. Не делай этого! Зачем ты меня разбудил? Спасибо за то, что оставил мне немного руды. Небольшой порыв ветра, и он упадет сам. Этого тебе не стоило делать. Thank you.
не должен верить ему. Что-то не то в этой истории. Не хотел бы я оказаться на его месте. Лучше ни на что не натыкаться. Были времена, когда все было совсем по-другому. Эй, ты! Убери оружие! Меня разбудил. Может быть... Хватит с него! Убери оружие! Это точно не моя проблема. На этот раз тебе повезло, но я бы с удовольствием набил тебе морду. Хватит с него! Некоторых людей... Проклятие! Зачем ты... Веришь кому-то, и в результате... Убери это чертово... Хватит с него! Убери это чертово оружие! У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом! Хватит с него! Хватит с него! У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом! Давай, правильное решение. У тебя не будет. Ты об этом пожалеешь. Не хотел бы я оказаться. Давай поговорим о чем-нибудь. Печальное зрелище. Малейший ветерок, и он все равно свалится. Исход уже предрешен. Хватит с него. Ты должен следить за тем, что говоришь людям. Ты об этом пожалеешь. Убери оружие! Ты уже покойник! Просто еще не знаешь об этом! Может быть, веришь кому-то? Ты должен следить за тем... Печальное зрелище. Малейший ветерок, и он все равно свалится. Хороший бой ему, хорошим уроком. Времени, чтобы пожалеть об этом. Я сомневаюсь, что все когда-нибудь изменится. Я не хочу в это ввязываться. Я думаю, ты не будешь возражать, если я заберу немного руды. Похоже, назревает проблема. Каждый раз одна и та же история. Держи это при себе. Людям не обязательно знать об этом. Больше этого не смотрит. Хватит с него! Хватит с него! Ты думаешь? Скорее всего, ты... Некоторых людей ничего не учат. Это точно не моя проблема. Еще очень давно. Я думал, это вы... Убери оружие! У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Печальное зрелище. Печальное зрелище. Проклятие. Малейший ветерок, и он все равно свалится. Похоже, назревает. Веришь кому-то? И в результате попадаешь в неприятность. Скучный бой. Проклятие. Зачем ты разбудил меня? Больше этого если не случится. Думаешь, у тебя даже не будет времени пожалеть об этом. Убери оружие! Убери! Это был хороший удар. Исход уже предрешен. Thank you.
должен следить за тем, что говоришь людям. Люди всегда болтают. Может быть. Я... И... Да. Во времена моей молодости люди были покрепче. Печальное зрелище. Малейший ветерок, и он все равно свалится. Хватит с него. Хватит с него. Если были времена, думаешь, когда все было совсем... Хватит с него! Исход уже предрешен. Ты уже покойник. Просто еще не знаешь об этом. Давай, хватит с него. Ты об этом пожалеешь. Во времена моей молодости люди были покрепче. Хватит с него. Хватит с него. У тебя даже не будет времени пожалеть об этом. Во времена моей молодости люди были покрепче. Хватит с него. Исход уже предрешен. Хватит с него. Исход уже предрешен. Исход уже предрешен. Я думал, это выяснили еще очень давно. Не хотел бы я оказаться на его месте. Давай. Во времена моей молодости. Что-то случилось? Я ничего не видел. Во времена моей молодости люди были покрепче. Ты не должен верить всему. Во времена моей молодости люди были покрепче. Ты об этом пожалеешь. В этом не было необходимости. Подумай о последствиях. У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом.
Людям не обязательно знать об этом. Что-то не то в этой истории. Некоторых людей... Я получил список от Яна. Отлично. А ты можешь... Да. Я не могу. Я сомневаюсь. Видишь, возвращай. Береги себя. Давай поговорим о чем-нибудь еще. Я больше не слушаю всякую. Не хотел бы я следить за тем, что говоришь людям. Ты должен следить за тем, пока что меня не видел. Thank you.